работают настоящие профессионалы. Всегда хорошо, комфортно и уютно. Приходите. У мастера Елены Глуховой я обслуживаюсь уже более 10 лет. Это потрясающий креативный человек, с которым я поменяла свой образ неоднократно. Теперь я обслуживаюсь в салоне «Красивые люди» и приезжаю сюда из далекого Сочи, чтобы получить тот красивый имидж, который мне здесь всегда создают. Я постоянный клиент салона, мне здесь очень нравится. Мастера самые лучшие в городе и всегда исполняют желания своих клиентов. Хочу пожелать счастья, успеха, благополучия из всех своих любимых девочек с 8 марта. Ура! Салон «Красивые люди» для тех, кто любит себя изнутри. Для тех, кому нравится свое отражение в зеркале. Приходите к нам, мы вам в этом поможем. Мы переехали, сейчас мы находимся по адресу Дзержинского, 152. Спасибо большое салону «Красивые люди». Девочки очень хорошие, коллектив замечательный, влились мы к ним хорошо, быстро, очень приятно все, и мастера замечательные. Мы очень рады, что совершенно случайно попали в этот салон, увидели общие знакомые фотографии с какого-то открытия. Мы будем в дальнейшем пользоваться услугами этого салона и будем только рады их дальнейшему развитию.